Всем доброго времени суток, друзья! Но сегодня в такой полуинтимной световой обстановке будет происходить съемка, пока еще светло. К сожалению, сейчас вот какое-то время не будет света. Поэтому, что осветили нам те, кто производил видеокамеру, какое дали цветоразрешение и светочувствительность, тем и пользуемся. Поэтому, что получится, то и будет нынче у нас на экране. Просто был выбор либо оставлять вас без расклада и заниматься своими делами. В следующий раз я смогу не сразу начать снимать расклады, поэтому сразу пытаюсь на 2-3 дня хотя бы сделать видеоролики для того, чтобы вас без них не оставлять. И сегодня тема интереснейшая. Вообще, все ли в порядке с головой у человека или головка бобов все-таки? И каково здесь больше даже физическое состояние, психологическое, физическое состояние? Есть ли именно какие-то отклонения, в том числе психиатрического или психологического состояния человека? Для тех, кто хочет индивидуальный расклад, получить индивидуальную консультацию на любую тему: здоровье, перспективы встречи, большие расклады на судьбу отношений, годовые расклады, ситуацию, когда вы просматриваете перспективы трудоустройства, расклады выборы в любой ситуации, уйти или остаться, переезжать или остаться на месте и многое-многое другое, все это можно смотреть. Я всегда говорю о том, что нет таких раскладов, нет таких вопросов, на которые нельзя было бы давать ответы. Но если вопрос возник, наверное, ответа все-таки требует. Сегодня будет 4 позиции. Надеюсь, что не коротенько, минут на 40. В целом тема достаточно такая симпатичная и внятная. Поэтому приступим. Посмотрим сейчас, как расположатся фигурки. На первую позицию лимон. Надеюсь, не будет кисло. На вторую позицию сеньор помидор. Освещение сказывается, уже не рассмотришь так. Бублики. Публики-бараночки. И замечательный горошек. Просто я от него балдю, как говорит одна моя знакомая. Вы можете выбирать хоть по порядку выкладки, хоть по фигурке, хоть по порядку открытия мною. Главное, чтобы получили максимум информации в рамках загаданного человека. Можете и себя загадывать, почему нет? Мы же все люди, у нас у всех может быть с головкой бубо, а потом налаживаться может, а у кого-то и не налаживается. И для тех, кто выбрал позицию номер 3, бубличная позиция сегодня у нас. Давайте смотреть. Здесь ложится карта, которая не говорит напрямую о том, что у человека крыша едет не спеша, тихо шифером шурша, и фляга не свистит. Но здесь история такая, когда человек может быть очень агрессивным. То есть здесь может быть история, когда человек вспыхивает, взрывается по любому поводу, может и матом поговорить. И если вы загадываете мужчину, то может и рукоприкладствовать, потому что, или с кем-то на улице, допустим, подраться, особенно если подросток. У кого-то, знаете, может быть история, если есть некоторые новообразования, особенно мозговые новообразования, это может влиять и как-то повышать уровень агрессивности человека. Отсюда и такое поведение. То есть определенная проблема у человека со здоровьем есть. Также это могут быть какие-то сосудистые бляшки, которые мешают нормальному кровоснабжению. И от того, что, допустим, есть дефицит кровоснабжения в определенных долях мозга, в определенных участках, может быть такое агрессивное поведение. Могу сразу сказать, я не врач, я просто читаю то, что говорят карты, я не ставлю диагнозы, я просто рассказываю, о чем может говорить данная позиция. Но я всегда говорю о том, что имеющие уши, услышит. Психологическое состояние, но вы знаете, при том, что человек может быть взрывным. То есть разговор может начаться со слов «да пошел ты», и тут же никто никуда не пошел, а все уже лежат тихонечко по своим углам. А человек молча с каменным лицом при этом просто уходит. И здесь реально взрывы страшные психологические, когда человек, если все со здоровьем в порядке, то это просто взрывной такой характер, когда всех уложил спокойненько по уголочкам и пошел по своим делам. Такой момент есть. И в принципе человек доволен таким своим состоянием. Единственное, может в последнее время набирать вес, но не у всех, но в целом может быть такая история. Но я вам скажу так, человека даже забавляет эта ситуация, которая есть. Здесь могут быть определенные нотки, отзвуки садизма в том, что происходит, но я не могу сказать, что человек полностью не дружит с головой. Насколько может себя контролировать?
Человек очень хорошо может себя контролировать. И если потом будут говорить: Оль, ну что ты, ну не сдержался, ну вот так получилось. Мог он сдержаться, просто не захотел. Потому что человеку в принципе даже нравится вот такое амплуа, когда говорят: ой, вы знаете, Серега, он же стукнутый, вы там аккуратнее с ним. Ему нравится вот просто такая репутация. Вам предостережение, совет на фоне товарища. Ну, смотрите, не острите в адрес этого человека, потому что шутку может не понять. Вы, если должны будете что-то подарить и захотите преподнести в том числе алкоголь или что-то, да, вот такое вот, что можно потреблять для изменения сознания, ну, грубо так выразимся, не пропагандирую, но отображают просто карты, то, что здесь говорится. Или там в какое-то злачное место вы пригласили человека, или человек вас пригласил. Не пейте вместе с этим человеком, потому что, ну, есть угроза, что отгребете, потому что человек может быть у нас в таком вот состоянии, в определенном. И смотрите, если между вами, если это там не близкий друг, если между вами напряженные и натянутые отношения, не пытайтесь с человеком договориться, его как-то задобрить, постараться как-то прояснить ситуацию. Если вы понимаете, что есть опасность со стороны человека, если он там подходит под окнами, стоит по полдня, орет что-то, вызывайте сразу правоохранительный орган. То есть здесь в рамках закона надо действовать относительно данного лица, потому что разговорами не утихомирите, не успокоите. Для тех, кто выбрал позицию номер 2, прекрасный, великолепный томатик наш. Помидорчик обожаю, он классный. Ну, здесь я вам могу сказать так. Если вы живого человека загадали, может быть, кто-то даже уже ушедших, с Иларион какое-то имя или Илья, такое интересное. Либо человек переживал глубокие обморочные состояния или даже клиническую смерть. Но здесь такая история, что нет, человек вполне себе неплохо осознает и понимает. В роду были неуравновешенные люди, агрессивные люди, но сам человек таковым не является. То есть здесь мы не можем сказать, что человек с головой не дружит. Иногда может играть роль такого вот, да, чуть-чуть не понимающего что-то, как-то чуть-чуть странно себя ведущего. Знаете, как... уж, извините за выражение, легкий флер долбанутости такой вот может проецировать на окружающих этот человек, излучать, да, но на самом деле это только притворство, и на самом деле это только та ситуация, когда человек хочет таким казаться, но не является таковым. Давайте посмотрим здесь психологическое состояние. У человека может быть ситуация преддепрессионная, и вот по результатам этой депрессии уже может крыша и поехать, то есть фляга свистануть может. Риски такие есть, не в ближайшем будущем, но пока что человек достаточно циничен, достаточно трезв в своих рассуждениях. И здесь вот из области, если человек не перестанет жестко прикалываться над окружающими вот так, да, то его могут на какое-то время вышибить из колеи психологически. И на фоне депрессии, каких-то печальных таких состояний, человек действительно может попасть в ситуацию, когда у него отняли разум. То есть вот когда говорят, когда Бог хочет наказать, отбирает разум у людей. Но я вам скажу так, что бывает, что и безумные вполне счастливо себе живут. И всегда ли это наказание, кто его знает. Могут начать сниться какие-то страшненькие сны. Может ли человек себя контролировать? Да, абсолютно может себя контролировать. Более того, пока что, да, вот таких проявлений, над которыми он был бы не властен, вот все то, что было сказано, да, что контролирует себя, понимает, когда, каким образом себя вести. Все под контролем этого человека. Ну, то есть сам за свои действия отвечает. Предостережение и совет. Ну вот смотрите, какая здесь история. Ирония всего этого заключается в том, что вам не надо в рамках общения с этим человеком его останавливать. То есть говорить: Коля, хватит, прекрати, переставай, а ну остановись. Вот эти вот вещи делать не надо. То есть вам как раз-таки в рамках того, что происходит, не нужно человека утихомиривать, не нужно человеку ставить на вид, обрывать его резко, когда он начинает вести себя определенным образом. Если есть тот, кто на него может повлиять, и это мужчина старше 40-44 лет, знаков Земли или огненного знака, можете призвать этого товарища для того, чтобы разобрался, можно сказать: Саш, пойди разберись, потому что я уже не могу. Да?
Ну, либо дать человеку повыкаблучиваться. Определенная манипуляция с вашей стороны тоже над ним будет. То есть, если такого человека нет, который может совладать с таким поведением, то здесь лучше, смотрите, перенаправлять, во-первых, агрессию на третьих лиц, то есть говорить, это вы начали о чем-то говорить, перенаправьте лучше на разговоры о политике, там, о чем-то другом, чтобы не в вашу сторону была направлена в том числе агрессия. И по-хорошему можно здесь стараться уболтать, потому что по сути своей, ну, человек не особо-то и склонен по этой позиции, в том числе к физическому такому недоброму контакту. Для тех, кто выбрал позицию номер 3, давайте посмотрим, что нам замечательный горошек расскажет. Здесь сумасшествием даже не пахнет. Расчетливый, холодный, адекватный ум, человек интеллектуал, ментал. То есть здесь вот такая история, когда человек не только свои мысли контролирует, он может четко сказать, о чем он думает и почему именно так он думает о том, что происходит. Он здесь, он или она, еще и может, помимо всего прочего, свое мнение насаждать на окружающих. И не в рамках психоза, а в рамках логического объяснения того, что происходит. Человек очень четко, очень внятно может сказать: Танюша, не бойся, потому что и потому что. Разберет по полочкам, все распедалит, так что вы его в целлофан поцелуете и просто скажете 3 раза спасибо за то, что человек вам может объяснить. Иногда, знаете, вы можете видеть процессы торможения, визуальная пассивность человека, возлежащего на лаврах. Называется: у меня есть деньги, или там у меня есть что-то еще, и мне без разницы, что происходит в других каких-то моментах. Но это вот крайне неправильное восприятие, потому что здесь есть отцовские или материнские чувства, инстинкты такие вот, да, внутренние. Вот иногда смотрят и говорят: слушай, никогда бы не подумала, что Галка такой хорошей мамочкой будет. И вот здесь как раз-таки та история, когда трезвомыслящий человек, который при этом не чужд, уж масло масляное, человечности. Человек не чуждый человечности. Психологическое состояние, ну, в состоянии выбора сейчас находится. Немножко хочется подурачиться иногда, но, видимо, человек себя от этого останавливает. Но очень хорошо может манипулировать детьми. Можете оставить такому человеку, там, да, такой подружке ребенка, придете, а ребенок просто шелковый. И никто над ним не издевался, и с ним очень спокойно разговаривали, и голос ни разу не повысили. А ребенок просто вот, ну, в идеальном состоянии. Это умение, да, вот внутренний такой талант коммуницировать правильно с детьми. Насколько себя контролируют, ну, я уж думаю, да, контролирует человек себя. Абсолютно спокоен. Может, знаете, вот сдержаться там, где, кажется, другой просто бы оторвал уже голову. И это не значит, что человек безопасен. Это значит, что человек хорошо понимает последствия своих действий. И, скорее всего, там, где вам покажется, да, может показаться хотя бы на секунду, что человек проявил слабость, на самом деле это далеко не слабость. На самом деле все происходящее — это всего лишь тот момент, когда человек понял, чего ему это будет стоить, сказал: да ну нафиг вот это вот заморачиваться, не-не-не, я с другой стороны зайду и 3 шкуры спущу по-другому. Может быть, юридически подкованный в том числе человек. Предостережение и совет здесь. Ну, смотрите, не ссорьтесь с этим человеком. Лучше иметь его в хороших знакомых, лучше иметь его рядом с собой, да, вот как-то. Не значит иметь человека в целом, да, в плохом каком-то таком психологическом смысле этого слова. А это ситуация, когда вам можно и нужно его... Ну, если это ваша семья, допустить в свой круг. Человек должен понимать, что вы его принимаете таким, какой он есть, и что вы довольны, когда он в вашем доме, или вам нравится, когда вы приходите к нему в дом или в кабинет, это уже не важно. Но что вы чувствуете себя там комфортно, уютно, и можете даже сделать какой-то комплимент. Ну, конечно, у нас сегодня позиция 1, 2, 3 компот, то есть лимонад. Лимончик наш. Замечательно. Ну, совсем темненько уже. Ну, давайте попробуем все-таки порассказывать. Человек может казаться слегка тормознутым, потому что по натуре ждун. Это вот, знаете, те люди, которые могут ждать, сидеть, называется, там...
Вот сидит мужчина, а она от меня ушла там 10 лет назад, а я все еще жду. Может, Юлька еще соизволит прийти обратно. Кстати, Юля какая-то здесь вот появилась. Человек, у которого происходят какие-то болезненные процессы, и человек, ему или ей очень больно видеть какую-то правду. То есть здесь вот ожидание того, что, а может, еще как-то перебесится, как-то по-другому все будет, а может быть, все-таки удастся в течение какого-то времени мне удержаться, да, вот в том, что происходит, а может, все еще останется по-прежнему, может быть, мне ничего и не надо будет менять. Вот такие, к сожалению, да, моменты здесь могут быть, и человек может быть не просто терпеливым, а тем, кто будет ждать слишком долго, столько, сколько ждать вообще не нужно. И это может отражаться на психологическом состоянии. Вот смотрите, у человека нет сумасшествия, у человека просто есть огромная трата энергии на безнадежное ожидание. Отсутствие действий, отсутствие шагов вперед, движения и вот отсутствие именно ухода из ситуации. Человек не понимает, это вот из области засидевшихся гостей, которые не понимают, что вот тот момент, когда надо встать и уйти, а человек как будто бы задерживается, остается все еще на месте и как-то вот не уходит и не уходит. А надо было бы, а хотелось бы, и это было бы очень важным человеку вовремя двинуться туда, куда нужно. Может ли себя контролировать? Человек живет прошлым, он все еще находится, он вроде бы, да, и почерпывает новую информацию, он и принимает эту информацию, но трактует ее как-то, как ему хотелось бы в рамках того, что происходит вокруг. Владеет собой психологически, но даже внутри идет какой-то постоянный диалог, то есть он с собой договаривается. Даже вот этот режим ждуна – это контроль себя. Называется, я буду себя контролировать вместо того, чтобы сорваться и там на нервах совершить что-то, хлопнуть дверью, уйти. Я буду сидеть, я буду себя притормаживать, я буду с собой спорить, я буду себя останавливать от необдуманных поступков. Может быть, это и неплохо, да, такое владение эмоциями, но, сказать честно, это мешает развиваться. Давайте посмотрим предостережение, совет. Сейчас вам покажу карты поближе, бо уже совсем темно. Не пытайтесь человеку помочь, вы можете просто повести его за собой. То есть это не та история, когда вы можете приходить и говорить: Жень, ну посмотри, ну давай в кино сходим, ну что ж ты его сидишь, ждешь. Нет, это та ситуация, когда вы можете властно либо показать своим примером, куда вы идете, да, направиться, и человек должен пойти за вами, либо вы можете прийти, взять за руку человека и сказать: пойдем. То есть вот здесь такая история, когда, может быть, даже человеку нужен физический контакт, подталкивание не агрессивное, да, мягкое очень, очень мягкое, очень такое вот, да, помогающее преодолеть обиду, небольшое поторапливание, но больше собственным примером. То есть вы не можете подарить человеку билет в кино и сказать: слушай, ну иди сходи, ты заколебала уже там дома сидеть, ты уже припарила меня. Нет, это такая ситуация, когда вы можете принести билеты в театр, например, ну в кино, в театр, неважно куда, и сказать: пойдем, в среду пойдем, мы вот имеем хорошую возможность, и я с тобой пойду. То есть здесь мы с утюгом вместе. И это обязательно нужно говорить, и очень нужно, чтобы человек чувствовал, что вы будете находиться рядом, что на вас можно положиться. Ну а так подведем итог. Не, фляга не свистит у этого человека, просто есть определенный ступор, заторможенность, зацепленность. Вот ощущение, что шел, зацепился за какой-то крючок штаниной и залип вот в этом состоянии. Даже больше похоже на то, я вспоминаю всегда интересный момент, когда в детстве я лезла через забор, просто повисла на замечательных, шикарнейших брюках кверх ногами на этом заборе. Ну и приходилось как-то вот выбираться из этой ситуации, причем так, чтобы брюки не повредить. Вот это и тот случай как раз-таки, который представлен сегодня этой позицией, да, завершающей, где описывается то, что человек застрял, залип и завис. И завис, потому что сам себя, скорее всего, туда привел. Психиатрических отклонений каких-то не наблюдается по раскладу здесь. Ну, ежели очень захочется для профилактики сходить к профессору психиатрии, почему бы и да. Я желаю всем удачи и готовлю ужин при свечах, потому что, сами видите, с освещением нынче беда, огорчение. Удачи, благополучия, до встречи, до свидания.